У тебя характер прескверный. Ни глаза не так хороши. Взгляд неискренний и, наверное, даже вовсе и нет души. И лицо у тебя, как у всех, для художника не находка. И к тому же цеплячья походка и совсем некрасивый смех. И легко без врачей понять, что в тебе и сердце не бьется. Неужели дурак найдется, что начнет по тебе страдать? Ночь, подмигивая огнями, тихо кроется за окном. И портрет твой смеется в раме над рабочим моим столом. О, нелепое ожидание! Я стою перед ним, курю. Ну, приди ж ты хоть раз на свидание. Я же от злости так говорю.